Как известно, в этом году на законодательной основе закреплены квоты на образовательные гранты для обучения военнослужащих по окончании срочной воинской службы в вузах на бесплатной основе. Также они могут воспользоваться льготной системой и при поступлении в военные вузы. Более 10 солдат срочной службы мотострелкового батальона в Мирке Жамбылской области изъявили желание поступить в военный институт сухопутных войск. В региональном командовании «Юг» это наибольшее число желающих стать курсантами военного вуза и получить в будущем офицерское звание. Казахстан, как светское демократическое государство, сохраняет разделение религии и государства. В соответствии с этим принципом, ношение религиозного хиджаба запрещено в государственных учреждениях образования. Это требование выполняется одинаково во всех школах и колледжах страны. С началом нового учебного года этот вопрос снова стал предметом обсуждения. Многие родители и ученики высказывают свое мнение и пытаются понять суть этих требований. В этой связи специалисты Центра изучения религии и культуры акимата Жамбылской области дали разъяснения по данному вопросу. В настоящее время в школах приняты правила по соблюдению школьной формы. В соответствии с этими требованиями в школах не должно быть ни никаба, ни другого какого-либо религиозного атрибута. Духовное управление мусульман Казахстана придерживается своей четкой позиции, что ношение хиджаба – это долг женщин, благодаря которому защищается их же честь. Но девочкам, которые только переступают порог школы, одевать хиджаб нет необходимости. Поэтому мы призываем Казахстан, будучи правовой республикой, соблюдать требования школы и прийти к соглашению с руководством среднего учебного заведения. Данный вопрос, несомненно, и впредь останется одной из важных тем в сфере образования. Поэтому мы будем продолжать работу по достижению взаимопонимания и согласия в этом отношении между различными слоями общества, говорят ответственные специалисты. Кулиш Умурзакова, Адильхан Сайлаубеков, Азамат Бискенов, 77 News.